Здравствуйте! Вы смотрите телеканал «Софина», в эфире программа «Тема дня», я ее ведущая Наргиз Касымова. Сегодня у нас в гостях известный таджикский композитор, музыкант и певец Стас Калантаров. Стас, здравствуйте! Здравствуйте. Стас сегодня живет и работает в Америке, но родился и вырос в Таджикистане. Правильно, Стас? Совершенно верно. Нужно сказать, напомнить нашим телезрителям, мы с вами встречались вообще 3 года назад, когда вы вместе с Маликой Калантаровой и с другими музыкантами из Америки приезжали, давали такой большой концерт. Это действительно был праздник искусства, это было действительно большое удовольствие для таджикистанцев. Помните, как это все было 3 года назад, как вы встречали? Да, было очень весело, интересно. Был прекрасный концерт на улице. Я вообще, честно говоря, очень люблю приезжать в Душанбе, Таджикистан. Все очень красиво, везде все процветает. Ну, природное. По улице проходишь, все равно чувствуется что-то свое. Родное. И родное все равно. Есть какое-то вот такое необычное что-то чувство. В Америке, хоть живем много лет, все равно что-то чувствуется как-то не так. Хоть уже гражданин Америки, но Душанбе какой-то имеет вот это, не знаю, какая-то святость природная. Стас, ну ваша фамилия, она такая не случайная, да, тоже имеет какие-то корни, свою историю. Калонтаров, правильно так будет вас называть? Ну, я, честно говоря, сам об этом не знал. Я когда часто работал на свадьбах в Таджикистане и попал к своим родственникам, у нас как бы ветки считается Самарканда, называли Калантаров, я думал сначала. Мне сделали замечание. Говорят, ты неправильно фамилию говоришь. Я говорю, почему? Они говорят, правильно считается Калонтар. И мне стали рассказывать, оказывается, в Самарканде был такой Авроми Калонтар, очень знатная семья такая была, имели синагогу, занимались благотворительностью, очень много помогали бедным. И вот эта фамилия как бы осталась Калонтар, значит, вожак организации, как бы, продолжителей. Стас, ну вы представитель такой влиятельной, крупнейшей диаспоры, да, в Америке. И действительно... Ну, мы как бы занимаемся творчеством. Так получилось в жизни, что у меня вот отец очень много имел друзей, авторитетный такой был друг, товарищ с друзьями. Очень ему друзья. Он вообще сам по себе любит друзей. И так получилось, что отец был как-то музыкантом в свое время, басист, тоже работал там, клабы, ну, как здесь было в то время, у меня, наверное, на свете не было. И так что получилось, что часто музыканты, вот Авраам Талмасов, очень знатный певец, у нас дома останавливался. Мой отец с ним работал, еще маленький был, там бегал на дворе. И как-то вот это все так произошло, что я стал музыкантом. Альберт Наркалаев у нас часто был, Рома Бадалбаев, Барной Исхаковой, сын знатной певицы, тоже Таджикистана, она была знатная, я думаю, все ее знают, Душанбе. Старшее поколение таджикистанцев, конечно. Да, вот это все происходило у нас дома. И мы, когда дети вот это все видели, как-то у нас вот эта любовь к музыке у меня появилась. И потихоньку как-то, ну, конечно, это все равно от Бога идет. И так получилось, что стал музыкант, певец, потом перешел на композиции, композитор стал, аранжировками сам стал заниматься. Короче, все так получилось, что пришлось все делать самому. Ну, человек-оркестр. Да, все так получилось, что вот я могу один практически сделать музыку, сочинить, слова даже могу написать. Ну, конечно, по-таджикски мне там помогают, чтобы все это откорректировать, но смысл как бы пишу по-русски, по-английски спокойно. На каких языках поете и о чем ваши песни? Ну, в Америке у нас контингент разносторонний. Бывали, что я начинал с иранских свадьбах, очень хорошо знаю иранскую музыку, потом перешел на турецкую, знаю турецкую музыку. Как бы у нас разносторонние жанры. Очень много это с годами приходит знания, experience. Сегодня я могу смело сказать, что я практически знаю много стайлов музыки. Я могу сделать индийскую музыку, и не просто так, а в один. Армянскую могу спокойно сыграть, азербайджанскую, американскую могу сделать, испанскую, Турцию вообще я обожаю. На всех этих языках поете? Мы поем, но могу создать, как бы проблем нет, потому что очень много лет я занимался, это и все изучал. Ну, experience, как у нас по-американски говорят, большой experience. И вот так это все происходит. Но сейчас, в данный момент, как бы я в Америке занимаюсь ведением торжеств, часто у нас делают свадьбы.
Сейчас очень большое население живет в Нью-Йорке, таджикское, узбекское. Вот наша, если еврейская комьюнити бухарский заезжали где-то в 1994 году приезжали. Сейчас вот так же приезжают ваши. Очень много. Новая волна миграции. Да, да? честно говоря, даже немножко по-английски стало тяжело разговаривать с акцентом, потому что куда ни пойдешь, везде русское население. Москва у нас живет в Бруклине, весь там их район. Таджики в Бруклине тоже. Некоторые в Квинсе живут. Бухарское население тоже в Квинсе. Иранское население Лонг-Айленд. И как бы все мы там. Сейчас вот в Бруклин пройдешь, таджикский ресторан, все там наши лагманы есть, пловы, проблем нет. Все разговаривают по-русски, потому сейчас мы все как одна семья. И также часто участвую на их торжествах, провожу их свадьбы. Сам организатор, ведущий стал. И вот так у нас проходит время там. Глаза твои черные, глаза твои нежные, брови твои черные, губы твои сладкие. Дружим мы с тобой вдвоем, только не влюбился б я, только не влюбился б я. Дружим мы с тобой вдвоем, только не влюбился б я, только не влюбился б я. На луне, как я с тобой, безумная романтика, как ванданы и вода, ты такая красивая, а во мне огонь горит, только не влюбился б я, только не влюбился б я, а во мне огонь горит, только не влюбился б я, только не влюбился б я. Глаза твои черные, глаза твои нежные, брови твои черные, губы твои сладкие, губы твои сладкие. По твоим ногам цветы, как осень расцветают. Я люблю твой скромный взгляд, ресницы твои нежные, а во мне огонь горит, только не влюбился б я, только не влюбился б я, а во мне огонь горит, только не влюбился б я, только не влюбился б я. Глаза твои черные, глаза твои нежные, брови твои черные, губы твои сладкие, губы твои сладкие. Я не знаю, что со мной, что нагонит сердце мне. Не могу себя понять, Боже, помоги ты мне. А во мне огонь горит, только не влюбился б я, только не влюбился б я. А во мне огонь горит, только не влюбился б я, только не влюбился б я. Глаза твои черные, глаза твои нежные, брови твои черные, губы твои сладкие. Дружим мы с тобой вдвоем, только не влюбился б я, только не влюбился б я. Дружим мы с тобой вдвоем, только не влюбился б я, только не влюбился б я. Глаза твои черные, губы твои сладкие, глаза твои нежные, губы твои сладкие.
Стас, ну а как удается вообще таджикоязычной диаспоре, да, соблюдать и сохранить, наверное, свои традиции, обычаи, вот эту культуру? Ну, я скажу, у нас вот бухарская община старается всячески оставить свою культуру, конечно. Дети, которые рождаются там, они уже как американцы, можно сказать, разговаривают по-русски, немножко с акцентом, но вот это все равно они что-то берут от нас, держатся. То, что наша таджикская община, они вообще молодцы, я скажу, они свою культуру не теряют, хоть там дети даже рождаются, они соблюдают, вот это у них келин салом есть традиция, часто вот у них провожу, очень красиво. Даже американцы, которые присутствуют на вот этих свадьбах, им наоборот это интересно. Они удивляются, насколько такая культура, вот эти восточные наши костюмы, все они видят, им это нравится. Потому как бы держится община, молодцы. Стас, а что касается вашего творчества, да, у вас есть свои альбомы, есть самые такие, наверное, хитовые песни, чем вы можете гордиться или рассказать? Ну, я первый альбом выпускал в 2006 году. Очень удачный был альбом. Как раз было вот время альбомов, потому что сейчас многие не выпускают альбомы, потому что уже диски как бы люди не покупают. Сейчас всю любую информацию можно взять с YouTube. Конечно. Как бы я когда думал выпускать альбом, очень много как бы пели там чужие песни, ставили. Я понял, что этим не удивишь народ, и решил поработать над собой, стал сочинять музыку. Вот у меня такая была песня «Азизам», я помню, даже делал клип ее. Ну, короче, первый альбом у меня был в 2006 году, очень удачный. Я его записывал в Турции, в Истамбуле. У меня были прекрасные музыканты, играли. У нас есть вот такой знатный певец Ибрагим Татласис. Его музыканты мне вот аккомпанировали, играли. Но я их там замучил, потому что у меня такие композиции нелегкие, сложные. Я там всякое наворочил, они бедные играют, даже потеют, говорят, кто это сочинил? Было такое. Ну, как бы я стараюсь, обратно-таки сейчас также что-то сочинить, то немножко остановился, потому что сейчас другое время, как бы немножко другими делами стал заниматься там по бизнесу, но все равно что-то пытаюсь сочинить. Также я уважаю, вот очень стараюсь петь много таджикских песен, кто здесь композиторы сочиняют. امشب شبیه خساندی امشب شبیه جوانی امشب شبیه خساندی امشب شبیه جوانی دوستانی من یارانی من عزیزی من یارانی من بنشینید یار دوستان در دورای جانی ما بنشینید یار دوستان در دورای جانی ما از خدا من امیدوارم هر روز ایمان شود از خدا من امیدوارم هر روز ایمان شود داریم یک خدایا گوش کنید ای دوستان از باری من الهامم از سرتی خمارم از باری من الهامم از سرتی خمارم ای دوستانی عزیزم شوید هر روز شادانم ای دوستانی عزیزم شوید هر روز شادانم
از خدا من امیدوارم هر روز ایمانک شود از خدا من امیدوارم هر روز ایمانک شود داریم یک خدایا گوش کنید ای دوستان از باری من الهامم از زندی خمارم از باری من الهامم از زندی خمارم ای دوستانی عزیزم شوید هر روز شادانم ای دوستانی عزیزم شوید هر روز شادانم از خدا من امیدوارم هر روز ایمانک شود از خدا من امیدوارم هر روز ایمانک شود داریم یک خدایا گوش کنید ای دوستان دوستانی من یارانی من عزیزی من یارانی من دوستانی من یارانی من عزیزی من یارانی من امشب شبی خسندی امشب شبی جوانی امشب شبی خسندی امشب شبی ای جوانی Вот вчера я был на вечеринке в прекрасном ресторане, и вот вчера увидел прекрасный ансамбль, мне очень понравилось. Они, по-моему, работают даже в филармонии. Пел один на органе, играл. Прекрасный был скрипач. Шавкат, по-моему, звали. Ну, хороший ансамбль. Играли они полностью шмахом, весь наис. Прекрасно. Мне очень вчера понравилось. Вчера вот только познакомились мы. И вот так, я думаю, что в дальнейшем, конечно, мы... Многих я здесь еще не знаю так близко. Я думаю, мы познакомимся. Я думаю, что будет какое-то сотрудничество. Может, часто я буду приезжать, кто знает, Бог знает. Или они к нам в Нью-Йорк, или, ну, всегда дружить, я думаю, что принесет какой-то плод общения. Вот если говорить о том, может быть, какие-то, я не знаю, советы или есть какой-то взгляд со стороны, да, как вы думаете, чего стоит добавить или как сделать так, чтобы это было, таджикская музыка звучала по-новому, может быть? Ну, есть как бы композиторы, которые подходят профессионально, есть простое творчество, там, 2-3 куплета, припев, и обычно народу легче запоминается. Это нельзя сказать. У каждого певца есть свой диапазон голоса, на чего можно рассчитывать, можно сделать, сочинить именно для него. Потому композиция обычно профессионально сочиняется для певца. В зависимости от диапазона голоса, что ему подходит лучше, какой стайл. Я как бы к этому так подхожу, более профессионально. Стас, ваша эта поездка в Таджикистан, она просто ознакомительная, вы приехали к друзьям, к родным? Мы приехали как бы отдохнуть, немножко расслабиться, погулять, также вот увидеть родных, близких. Я уже таджиков считаю как своих родных, потому что вместе выросли, очень многих я знаю, очень мы часто дружим, друзей. Ну, хочется увидеть, порадоваться немножко. Они также к нам приезжают, мы очень радуемся. Потому вот так по улице гуляем, по городу пройдемся, пофотографируемся. Ну, смотрите, в прошлый раз вы были 3 года назад, и уже спустя 3 года город все равно меняется, да, наверное, какие-то другие ощущения? Ну, я скажу честно, как вот с Америки государство прогрессируется, молодцы. Большое, я думаю, надо хвалу дать нашему президенту Таджикистана.
очень большой прогресс. Это, как я вижу со стороны, лично это мое мнение. Большой прогресс во всех отношениях, магазины. Прекрасно. Чувствуется даже немножко как в Америке. Я думаю, со временем еще так же будет прогрессироваться. Ну, со временем все, я думаю, прогрессируются, потому мне приятно здесь часто приезжать, я себя чувствую как дома. Стас, ну а вот если сейчас слушают молодые ребята, да, которые воспринимают и Америку, это, наверное, как мечта какая-то, да, или как исполнить свои желания, что вы молодым музыкантам или исполнителям можете пожелать, в каком направлении двигаться, работать над собой, что изучать, что слушать? Ну, я думаю, что для молодых как бы прогрессируется, каждый находит свой путь, каждый находит свой, у нас по-еврейски говорят мазал, это значит удачу. Если молодые, конечно, хотят прогрессироваться, должны часто над собой заниматься. Также любой музыкант, который даже высокого уровня считается, знаток, мастер своей работы, я думаю, все равно не останавливает над собой работать. Все равно есть какое-то занятие над собой, все равно с годами тоже прогрессируется. Я также хотел бы молодым пожелать прогрессироваться, побольше заниматься, побольше изучать разные жанры музыки, не зацикливаться на одной, потому что я много знаний, честно скажу, взял тоже в Нью-Йорке. Потому что здесь я как бы учился, взял основу какую-то. Были хорошие педагоги у меня. Классическая школа, да? Все, очень много было педагогов. Я Богу рад, что так получилось. Я и стал изучать, вот до этого я еще раз говорил, турецкую музыку, работал с иранцами. Это большие знания. Потому что с каждой культурой есть какая-то красота своей музыки. Я как бы также изучал испанскую музыку. Когда изучаешь, не просто изучить, а вот именно изучить точно. Скопировать вот как вот одинаково. Вот это возьмешь знания, когда уже с годами ты считаешься мастер своей работы. Ну и также вот я хочу перед концом нашей передачи сказать большое спасибо прекрасному телевизионному каналу Сафина. Очень приятно с вами, уже второй раз интервью делаем. Спасибо. Я думаю, будем часто еще делать. Также вот пока я здесь, если получится, заснимем пару видеоклипов, сделаем. Отлично. Для наших американцев, для нашей бухарской общины, таджикской общины, узбекской общины, и также для иранской общины. Я думаю, везде, где я участвую, конечно. Очень сегодня рад присутствовать здесь. И хочу всем пожелать, самое главное, здоровья, удачи. Я думаю, также будем участвовать на торжествах их, ваших тоже. Спасибо огромное, Стас. Ну а вам желаем новых интересных, удачных Спасибо. Проектов, да, и каких-то, наверное, новых идей и сотрудничества с таджикскими музыкантами. Обязательно, дай Бог. Приезжайте еще, а нашим телезрителям напомню, это была программа «Тема дня», и сегодня у нас в гостях был известный музыкант, исполнитель Стас Калантаров, который наш соотечественник, ныне живет в Америке. Ну а мы с вами встретимся, дорогие друзья, ровно через неделю. До встречи.